мы уже неоднократно собираемся и поднимаем очень актуальные темы. Очень приятно то, что активное участие принимает в этом молодежь, наш актив – это студенты, которые, в принципе, живут непосредственно молодежной туристической жизнью города Чернигова. И очень приятно то, что эта тема очень интересна и вызывает такой, как бы, можно сказать, ажиотаж. И, в принципе, она действительно востребована в городе Чернигова, поскольку мы идем в Европу мы это наше будущее однозначно дороги назад у нас нет и э, город Чернеев, как и остальные города будет историческим центром очень красивый город город над Десной имеет очень много исторических красивых мест церквей э, музеев я думаю что если нормально преподнести то э, эффект будет колоссальный и туристы с радостью приедут к нам вы поучаствуете программах, которые, возможно, мы разработаем на перспективу по поводу экскурсионных каких-то действий, может быть маршрутов, вот. Но, соответственно, как бы хотелось бы немножко, как бы более эту тему нашу расширить. То, что туризм он не бывает в одиночестве, это комплекс целый услуг, сфер которые, в принципе, должны обеспечить мы, как горожане, как жители города Чернигова, это та же самая нормальная инфраструктура, это и кафе, это и развлекательные какие-то центры, это и чистота, это и озеленение. Вот, поэтому как бы хотелось более так комплексно, чтобы мы поговорили, ну и придем к какому-то общему знаменателю, и тогда уже будем дальше смотреть, как это дело внедрять в жизнь.